Старинный расклад стучит, гремит, на пороге стоит. Что? Посмотрите, что-то, что продлится очень долго. Посмотрите по страстям, посмотрим, что же такое и быстро. Что такое яркое, горячее, даже мне уже интересно. Король Пентаклей, мои прекрасные. Надежный человек, да, который очень в этом мире уже достиг каких-то определенных результатов, стойкого положения. Человек, который имеет хороший бизнес, хорошую работу, хорошее место под солнцем. Он уже стучит, гремит, на пороге стоит. И прям я скажу, этот человек привяжет вас к себе надолго. Ай-яй-яй, посмотрите, да он к вам еще и с подарком или с каким-то стоящим предложением. Принимайте.